Этнографическая экспедиция в глухую тайгу Алтая началась с неожиданного открытия, которое потрясло всех участников. В ясный день, когда лес напоминал живую картину, группа исследователей под руководством Артемия Лебедева наткнулась на следы, явно оставленные человеком. Эти следы вели к почти полностью скрытой хижине, покрытой мхом и листвой. Участники, полные любопытства и волнения, подошли ближе. Дверь в хижину была приоткрыта. Внутри ощущался запах старого дерева и свежезаваренного чая. Лебедев потянул ручку и вошел. Внутреннее убранство хижины поразило его. На стенах висели амулеты, а на столе были разложены травы и коренья. В углу, затененном и таинственном, сидел человек с глубокими морщинами на коже. На вид ему было около 300 лет, что вызвало недоумение и шок у исследователей. Лебедев сделал шаг вперед и заметил, как человек, словно предвидя его намерение, кивнул головой. Этнограф, полон вопросов, произнес: «Кто вы?» Человек с усталым, но спокойным голосом ответил: «Я Нургали. Я жил здесь, когда еще не было ни городов, ни машин. Я видел, как менялся этот мир». В глазах Лебедева мелькнули удивление и интерес. Разговор с Нургали обещал раскрыть множество тайн. Нургали начал делиться рассказами о своей жизни, о встречах с первобытными племенами и о целебных травах, которые он собирал. Каждое слово было наполнено историей, которую не записывали в книгах. Лебедев записывал важные факты, осознавая, что это открытие имеет огромное значение для науки. Нургали описывал, как охотился и собирал дары природы, как выживал в условиях дикой тайги. Научные сотрудники фиксировали каждую деталь, каждую фразу. Нургали не просто был свидетелем истории, он был ее носителем. Он говорили о своих родных, о том, как они стали частью этого древнего края. Все присутствующие понимали, что информация, которую они получали, не имеет ценности только для науки, но и для сохранения культуры. Тем временем слова Нургали становились все более увлекательными. Каждый новый факт добавлял уникальности их открытию. Он пообещал рассказать о секретах долголетия и о том, что значит быть частью этой земли. Лебедев осознал, что впереди их ждет еще много интересного, и это только начало их исследование, которое могло изменить представление о жизни в гармонии с природой. Нургали продолжал рассказывать о своей жизни в тайге. Его голос звучал уверенно и спокойно, а каждое слово словно вытягивало из глубины леса забытые истории. Лебедев, забыв о времени, внимательно слушал, записывая на блокноте каждую деталь. «Я родился здесь, среди этих деревьев», — произнес Нургали, указывая на окна хижины, в которые пробивался солнечный свет. «Моя семья жила в гармонии с природой. Мы охотились на оленей, собирали ягоды, знали каждую тропинку и каждый звук леса». Лебедев почувствовал, что за каждым его словом скрывалась глубокая мудрость. Нургали продолжал: «Я видел, как за века менялся мир. Люди приходили и уходили, а я оставался». В это время исследователи начали осматривать хижину. Один из них, биолог Ирина Кузнецова, заметила несколько крупных деревянных амулетов, висящих на стенах. Она подошла ближе и начала внимательно их рассматривать. На одном из амулетов были выгравированы символы, напоминающие древние руны. «Интересно, что это может значить?» — произнесла она, привлекая внимание остальных. Нургали, услышав ее вопрос, сказал: «Это магические знаки. Они защищают от злых духов и несчастий. Наши предки верили в силу природы и использовали ее в своих ритуалах». Биологи обменялись озадаченными взглядами, и Лебедев почувствовал, что эта хижина полна тайн. Когда группа решила исследовать окрестности, Нургали согласился показать им следы своих предков. Он вывел их в лес, где тропа, усыпанная листвой и мхом, вела к небольшой поляне. На поляне стояли старые, покрытые мхом столбы, одинаковой высоты, располагающиеся в круге. «Это священное место», — объяснил Нургали. «Здесь наши предки проводили обряды, приносили жертвы духам леса». Лебедев с восхищением рассматривал столбы. На каждом из них были вырезаны знаки, отражающие древние традиции племени. «Это может быть значительной находкой для антропологии», — произнес он, записывая в блокнот. Нургали, заметив его интерес, добавил: «Я могу рассказать о каждом из этих символов, если вы пожелаете». Вернувшись к хижине, группа решила устроить импровизированное совещание. Все участники, включая Нургали, уселись вокруг стола. Лебедев начал обсуждать, как записывать рассказы Нургали, какие аспекты жизни в тайге для них наиболее важны. Нургали, внимательно слушая, кивнул в знак согласия. Он готов был открывать свои секреты. Внезапно у Лебедева возник вопрос:
Как вы дожили до такого возраста? В чем ваш секрет?» Нургали на мгновение замер, а затем ответил: «Секрет долголетия — это жизнь в согласии с природой, уважение к ней и умение слушать ее». Слова Нургали снова заставили замереть исследователей. Каждый из них понимал, что они стали свидетелями уникального момента, который мог изменить их представление о жизни и времени. Нургали продолжал делиться своими знаниями о целебных растениях, которые росли в окрестностях хижины. «Когда я был ребенком, меня учили различать травы, которые могли спасти жизнь», — сказал он, указывая на собранные на столе растения. «Мы знали, какие из них безопасны, а какие могут быть опасны». Лебедев, взяв одну из трав, спросил: «Как вы определяете, какое растение подходит для лечения?» Нургали, улыбаясь, ответил: «Это приходит с наблюдением и практикой. Каждый цветок имеет свою историю». Заинтересованные исследователи попросили Нургали показать места, где росли редкие и целебные растения. Он согласился и повел группу вглубь леса. Кроны деревьев закрывали небо, а свежий запах леса наполнял воздух. Нургали остановился на небольшой поляне, освещенной солнечными лучами, и указал на невзрачный кустик. «Это женьшень», — сообщил он. Лебедев и Ирина Кузнецова подошли ближе, чтобы рассмотреть растение. Нургали объяснил, как его используют для повышения иммунитета и укрепления здоровья. «Мы собираем его в определенные дни, чтобы сохранить его силу», — добавил он, внимая вниманию исследователей. Лебедев записывал каждое слово, осознавая, что эти знания имеют важное значение для будущих исследований. С каждым шагом Нургали открывал новые аспекты жизни в тайге. Он делился воспоминаниями о своих предках, о трудностях, с которыми они сталкивались. «Я потерял многих близких, но они остаются частью леса», — говорил он, указывая на высокие деревья. Это высказывание усиливало ощущение глубокой связи Нургали с окружающей природой. Когда день постепенно подходил к вечеру, Нургали привел группу к источнику, из которого била чистая вода. «Эта вода обладает целебной силой», — произнес он, наполняя деревянную чашу. Каждый из участников, не раздумывая, попробовал ее. Вода была холодной и освежающей, и каждый ощутил ее силу. Внезапно Нургали замер, прислушиваясь к звукам леса. «Что-то не так», — произнес он, его выражение лица изменилось. Участники экспедиции обменялись настороженными взглядами. «Я чувствую, что кто-то наблюдает за нами», — добавил он, глядя вглубь леса. Напряжение окутало группу, как будто тайга хранила в себе множество тайн, готовых раскрыться. Нургали продолжал настороженно смотреть в темноту, а у Лебедева возникло ощущение, что их встреча с этим загадочным человеком только начиналась. Напряжение в воздухе нарастало, когда Нургали продолжал смотреть в лес. Лебедев, понимая необходимость выяснить происхождение загадочного человека, снова обратился к нему. «Нургали, как вы оказались здесь, в этой тайге?» Нургали медленно повернулся к исследователям. «Я родился здесь, но мои предки пришли с других мест. Они искали покой и гармонию с природой», — ответил он. В его голосе слышались нотки печали, когда он добавил: «Моя семья всегда жила здесь, и я стал хранителем их знаний». Лебедев ощутил, как Нургали раскрывает перед ними все больше тайн. «Как вы смогли дожить до такого возраста?» — спросил он. Нургали, посмотрев в глаза Лебедева, произнес: «Я обучался у своих старших, и каждое поколение передавало мне свои знания. Природа защищает тех, кто уважает ее». Внезапно Нургали замер, закрыл глаза и прислушался. «Слышите?» — произнес он тихо. Участники экспедиции замерли, вслушиваясь в звуки леса. Вдалеке раздавались хрустящие шаги. «К нам кто-то приближается», — добавил он, его выражение лица стало настороженным. Лебедев и остальные обменялись тревожными взглядами. Вскоре из-за деревьев появилась группа местных жителей. Их одежда была простой, но крепкой, лица выражали недовольство и настороженность. Высокий мужчина с суровыми чертами лица вышел вперед и произнес: «Нургали, мы искали тебя. Ты знаешь, что нельзя общаться с чужими людьми?» Нургали не удивился. «Я не предал своих предков». «Эти люди пришли с миром», — ответил он, но в его голосе слышалась напряженность. Местные жители начали обсуждение, из которого звучали недовольства о чужаках, осваивающих их землю. «Вы не понимаете, чего стоит наша тайга. Она охраняет наши секреты», — произнес один из них, указывая на Лебедева и группу. Исследователи почувствовали нарастающее напряжение между двумя мирами. Лебедев, осознавая необходимость разрядить обстановку, взял на себя инициативу.
Мы здесь, чтобы узнать о ваших традициях и культуре. Мы хотим сохранить ваши знания и передать их миру», — произнес он, желая убедить местных жителей в своих добрых намерениях. Местные переглянулись, но недоверие все еще витало в воздухе. Нургали, ощущая необходимость защитить своих новых знакомых, добавил: «Эти люди не враги, они жаждут знаний. Может быть, они смогут помочь». Хотя его слова не убедили всех, часть местных жителей начала смягчаться. Однако ситуация оставалась напряженной. Один из местных жителей, плотный и с выражением недовольства на лице, произнес: «Мы не можем просто так открывать наши тайны. Многие из нас помнят, что происходило с теми, кто не уважал нашу землю». Лебедев, понимая, что каждая секунда важна, сказал: «Мы не хотим навредить вашей культуре. Мы здесь, чтобы учиться и сохранять ваши знания». В этот момент Нургали, словно понимая, что происходит, перевел взгляд на лес. «Если вы доверитесь этим людям, возможно, они помогут нам сохранить то, что мы имеем», — произнес он. Ситуация оставалась напряженной, но в воздухе возникло ощущение перемен. Каждый новый поворот мог привести к неожиданным последствиям, и Лебедев осознавал, что их встреча с Нургали и его миром полна загадок. Тайга продолжала хранить свои секреты, а Нургали представлял собой ключ к этим древним знаниям. Нургали, ощущая напряжение, начал рассказывать о своей жизни в тайге, надеясь развеять недоверие местных жителей. «Когда я был ребенком, мои родители учили меня уважать природу», — произнес он, присаживаясь на землю. «Мы собирали ягоды, охотились и знали, как выжить в этих лесах». Его слова привлекли внимание всех присутствующих, включая недовольных местных жителей. «Однажды во время сильной метели я заблудился в лесу», — продолжал Нургали. «Я не знал, куда идти, и лишь надеялся, что найду дорогу. В тот момент я почувствовал, что лес показывает мне путь». Он сделал паузу, и в тишине раздались звуки леса. Я следовал за дыханием ветра, и оно привело меня к нашему источнику. Я научился слушать лес, и он всегда возвращал меня домой. Лебедев внимательно слушал, записывая каждое слово. Он понимал, что этот рассказ мог дать ключ к пониманию отношений местного населения с природой. Местные жители начали обмениваться взглядами, и их настороженность немного ослабла. Один из них, подходя ближе, спросил: «Что именно ты делал в тайге, чтобы выжить?» Нургали продолжал: «Мы знали, какие животные безопасны, а каких следует избегать. Я видел, как мой дедушка охотился на медведей с луком и стрелами, но всегда с уважением к животным. Он говорил, что они — часть нашего мира, и мы должны уметь с ними сосуществовать». Его слова вызвали интерес у собравшихся. Внезапно мужчина с суровыми чертами лица произнес: «Но в последние годы лес стал другим. Многие из нас потеряли связь с природой из-за изменений, которые принесло время». Вечернее солнце начинало заходить, и его слова вызвали напряжение в группе. Нургали, не ожидая этого, ответил: «Это правда, но именно поэтому мы должны работать вместе, чтобы вернуть эту связь». Лебедев, чувствуя важность момента, вмешался: «Что именно изменилось в тайге?» Местный житель, который ранее выступал против исследователей, выпалил: «Люди приходят и вырубают деревья. Они не понимают, что это не просто лес, это наш дом и наша история». Его голос звучал с силой, и в воздухе ощущалась тревога. Нургали кивнул. «Это то, что я видел за свою жизнь. Но мы можем изменить это, вернуть тайгу к жизни, если будем работать вместе». Лебедев заметил, как некоторые местные жители начали смягчаться, воспринимая слова Нургали. «Я мог бы обучить вас, как использовать ресурсы леса, не разрушая его», — предложил Нургали. На лицах местных жителей появилось замешательство, и они начали прислушиваться к его словам. Лебедев чувствовал, что у них появилась возможность наладить диалог. Вдруг послышались звуки моторов. Группа исследователей насторожилась. «Что это?» — произнес один из местных жителей, его лицо снова стало напряженным. Все обернулись в сторону звука, и в воздухе вновь возникло напряжение. Нургали, почувствовав угрозу, произнес: «Это может быть опасно, нам нужно быть осторожными». Лебедев осознал, что их исследование и взаимодействие с местными жителями теперь зависит не только от доверия, но и от того, сумеют ли они защитить тайгу от надвигающейся угрозы. Каждая секунда имела значение, и лес, который когда-то охранял их, теперь требовал защиты. Нургали, заметив тревогу в глазах своих собеседников, решил отвлечь внимание от надвигающейся опасности и сосредоточиться на позитивной теме. «Долголетие — это дар, который зависит от того, как мы относимся к природе», — произнес он, внимательно глядя на участников экспедиции. Лебедев, усевшись ближе, спросил:
Что именно вы делаете, чтобы оставаться здоровым?» Нургали, смотря на лес, начал рассказывать о своих секретах. «Каждое утро я собираю целебные травы. У нас есть традиция. Мы знаем, какие из них помогают при разных недугах». Он открыл маленький мешочек, висящий у него на поясе, и высыпал на ладонь несколько сушеных трав. «Здесь есть череда, зверобой и мелисса», — пояснил Нургали. «Череда помогает при воспалениях, зверобой тонизирует, а мелисса успокаивает». Лебедев, внимательно рассматривая травы, записывал, осознавая, что эти знания могут стать основой для дальнейших исследований. «Как вы их готовите?» — спросил он. Нургали улыбнулся. «Секрет в том, чтобы собирать их в нужное время. Например, мелиссу лучше всего собирать в полном свете месяца, чтобы сохранить ее силу». Он рассказал о настойках и отварах, которые готовят, объясняя, как комбинировать травы для усиления эффекта. Внезапно из-за деревьев снова послышались звуки моторов, и они стали ближе и громче. Местные жители, чувствуя нарастающее напряжение, обменялись тревожными взглядами. «Это может быть лесозаготовительная техника», — произнес один из них с тревогой в голосе. Нургали продолжал. «Чтобы сохранять здоровье, важно не только собирать травы, но и уметь их правильно применять». Лебедев прервал его. «Но что делать, если природа начинает изменяться? Как оставаться здоровым, когда ресурсы истощаются?» Нургали, понимая связь вопроса с общей ситуацией, ответил: «Мы должны изменить наше отношение к лесу. Каждый из нас может внести свой вклад в его восстановление». В этот момент один из местных жителей, который ранее демонстрировал недоверие к исследователям, встал и произнес: «Но как мы можем быть уверены, что эти знания не будут использованы против нас? Что не придут другие люди и не разрушат то, что мы защищаем?» Его голос звучал с опасением, и напряжение снова возросло. Нургали, чувствуя необходимость успокоить ситуацию, сказал: «Я понимаю ваши опасения, но именно поэтому я здесь, чтобы помочь вам и вашим детям знать, как жить в гармонии с природой». Звуки моторов становились все ближе, и группа осознала, что их время на обсуждение заканчивается. Лебедев посмотрел на Нургали. «Мы должны сделать что-то сейчас, пока не стало слишком поздно». В его голосе звучала решимость, и он обратился к местным жителям. «Нам нужно объединить наши усилия, чтобы защитить эту землю». Каждое слово Лебедева призывало к действию, и они понимали, что их взаимодействие имеет решающее значение для сохранения тайги и ее секретов. Лебедев, почувствовав необходимость подтвердить слова Нургали, предложил провести научные исследования, чтобы изучить целебные свойства трав и традиционные методы их использования. «Мы можем разработать программу изучения здоровья и долголетия, основываясь на ваших знаниях», — сказал он, обращаясь к Нургали и местным жителям. «Это поможет нам найти общий язык и сделать вашу культуру более известной». Нургали кивнул, и его глаза загорелись. «Это может быть полезно, если вы сделаете это с уважением к нашей культуре». Местные жители, хотя и настороженные, начали проявлять интерес к идее. Один из них, коротко стриженный мужчина с грубым лицом, сказал: «Если вы сможете доказать, что ваше намерение искреннее, возможно, мы согласимся помочь». Лебедев быстро собрал группу исследователей и объяснил, что им нужно будет собрать образцы трав, провести анализы и изучить данные о здоровье местных жителей. Они начали разрабатывать план. Нургали стал их проводником, показывая, где растут самые редкие и целебные растения. Каждый новый день приносил новые открытия. Исследователи собирали образцы, а Нургали рассказывал о свойствах каждого растения. Однажды, когда они углубились в лес, Нургали привел их к полянке, поросшей различными травами. «Здесь растет женьшень, он помогает при усталости и укрепляет иммунитет», — сказал он, указывая на небольшие кусты. Лебедев стал изучать растения, делая заметки. «Мы можем провести анализ, чтобы выяснить, как именно он влияет на здоровье», — произнес он, осознавая, что это может стать важным вкладом в их исследования. На следующий день, когда исследователи начали собирать образцы для лабораторных тестов, Нургали объяснил, как правильно обрабатывать травы, чтобы сохранить их целебные свойства. «Только так вы сможете понять, что делает их такими мощными», — говорил он, показывая, как сушить и хранить растения. Лебедев записывал каждое слово, понимая, что это знание может оказаться ценным для науки. Однако вскоре над полем с травами раздались звуки моторов, которые снова стали громче. Группа замерла, и местные жители начали обмениваться тревожными взглядами. Один из них произнес: «Это лесозаготовительная техника. Если они продолжат, мы потеряем все». Лебедев, понимая, что время на исходе, собрал всех вокруг.
Мы должны действовать быстро. Нургали, как мы можем остановить это? Есть ли способ защитить эту землю? Нургали задумался и сказал: если мы объединим усилия, можем привлечь внимание к проблеме. Необходимо создать группу защиты леса и обратиться к другим племенам. Исследователи начали обсуждение возможностей. Лебедев предложил использовать свои научные результаты, чтобы показать, как важно сохранить тайгу. Мы можем продемонстрировать, что лес не только источник ресурсов, но и экосистема, которая поддерживает жизнь, произнес он. Нургали поддержал эту идею. Если мы сможем продемонстрировать, как целебные травы и здоровье местных жителей связаны с состоянием леса, это может привлечь внимание к нашим проблемам. Напряжение в воздухе нарастало, когда группа понимала, что их исследования могут стать решающим шагом в борьбе за сохранение тайги. Они стояли на пороге важного выбора, и каждая минута имела значение. Лебедев и Нургали собрали людей на экстренное собрание, чтобы обсудить результаты первых анализов целебных трав. Местные жители, настороженные, собрались вокруг. Лебедев начал. Мы провели анализы и обнаружили, что некоторые травы имеют удивительные свойства. Они могут помочь в лечении заболеваний и улучшить общее состояние здоровья. Дискуссия среди присутствующих разгорелась. Один из мужчин, ранее выражавший недовольство, произнес: «Что, если эти знания будут использованы против нас? Мы не можем позволить чужакам использовать нас». Волнение нарастало. Нургали вмешался. «Мы не хотим ничего отнимать. Я здесь, чтобы помочь вам сохранить ваши традиции и знания. Это может стать шансом для обеих сторон». Он указал на образцы трав, лежавшие на столе. «Мы можем объединить усилия, чтобы защитить лес и наши знания одновременно». Лебедев продолжил. «Каждый результат наших исследований подтверждает, что здоровье местного населения связано с состоянием леса. Если мы не будем заботиться о тайге, мы потеряем ее богатство и свои знания». Эта мысль начала проникать в умы присутствующих, и их настороженность ослабевала. Тогда вышел пожилой мужчина с глубокими морщинами. «Я помню, как мой дед говорил, что лес — это не просто место. Если мы потеряем его, мы потеряем и себя». Его слова произвели впечатление. Нургали и Лебедев обменялись взглядами, понимая, что это поворотный момент. Мужчина продолжил. «Я готов помочь, если вы покажете свою искренность. Если вы хотите нажиться на наших знаниях, я этого не допущу». Его слова наполнили толпу значимостью. Нургали, настроенный на волну понимания, предложил: «Мы можем создать программу для сохранения леса и ваших традиций. Я буду вашим проводником». На собрании воцарилась тишина. Лебедев добавил: «Мы можем организовать научные исследования, которые покажут, как лес поддерживает здоровье и привлечет внимание к его защите». Это предложение оказалось убедительным. Некоторые местные жители начали кивать, их лица отображали готовность к сотрудничеству. Внезапно раздались звуки моторов, становящиеся все громче. Лица людей снова наполнились тревогой. «Они уже здесь», — прошептал один из них, указывая в сторону источника звуков. Все обернулись, и напряжение вновь нарастало. Нургали, осознавая, что время на исходе, произнес: «Мы должны действовать сейчас. Если мы объединим знания и навыки, у нас есть шанс остановить это». Лебедев, чувствуя прилив решимости, добавил: «Мы должны создать защитную группу и привлечь внимание общества. Это наша единственная возможность». Сбор местных жителей стал решающим моментом. Они осознали важность своих знаний и необходимость объединить усилия для защиты тайги. Судьба леса и их собственная зависели от того, как они решат действовать в этот критический момент. Лебедев и Нургали, чувствуя нарастающее напряжение, решили, что настало время раскрыть некоторые из тайн, связанных с травами и местной природой. «Есть что-то, о чем я не говорил раньше», — произнес Нургали, привлекая внимание собравшихся. Его голос был низким, и в нем ощущалась тревога. «Некоторые травы, которые мы собираем, имеют не только целебные свойства, но и могут быть использованы в ритуалах, которые наши предки проводили для защиты леса». Местные жители, настороженные, прислушивались к его словам. «Что вы имеете в виду?» — спросил один из них. Нургали продолжил. «Это знание передавалось из поколения в поколение. Растения могут связываться с духами леса и защищать от вреда. Но если лес будет разрушен, эти духи могут разгневаться». Его слова вызвали волну шепота среди присутствующих. Лебедев, чувствуя, что разговор принимает неожиданный оборот, спросил: «Каковы эти ритуалы? Как мы можем использовать это знание для защиты леса?»
Нургали задумался, а затем ответил. «Есть одно место, где наши предки проводили ритуалы. Это священное место, которое мы должны защитить. Если мы соберем травы оттуда и проведем обряд, мы можем призвать силу леса на нашу защиту». Местные жители начали обмениваться взглядами. «Где это место?» — спросил пожилой мужчина. Нургали кивнул. «Я могу вас туда отвезти, но это будет опасно. Мы должны быть осторожны, чтобы не привлечь лишнее внимание». В этот момент раздался треск веток, и группа замерла. Из-за деревьев вышли несколько человек на внедорожниках, которые следили за ними. «Это они!» «Это те, кто вырубает лес!» — воскликнул один из местных жителей. Нургали, не теряя хладнокровия, произнес. «Мы должны действовать незаметно. Если они увидят нас, мы ничего не сможем сделать». Лебедев, осознавая, что время поджимает, произнес. «Нургали, нам нужно подготовиться к обряду. Если мы сможем организовать его как можно скорее, возможно, мы сможем отпугнуть тех, кто угрожает лесу». Нургали согласился. «Мы соберем травы и вернемся к священному месту. Это наш единственный шанс». Группа быстро собралась. Каждый собрал необходимые травы, о которых говорил Нургали. Он объяснял, какие именно растения нужны для ритуала и как их следует использовать. Напряжение в воздухе нарастало, когда они начали двигаться к священному месту. По пути Нургали поделился дополнительными загадками, связанными с лесом. Некоторые растения могут расти только в определенных местах, и если их собрать неправильно, они потеряют силу. Мы должны помнить об этом, если хотим, чтобы ритуал сработал. Исследователи слушали и записывали каждое слово, осознавая, что это не просто исследование, а борьба за выживание всей экосистемы. Когда они достигли священного места, Лебедев, Нургали и местные жители собрались в круг. Нургали начал объяснять, как проводить ритуал. В это время звуки моторов все ближе приближались. Каждый чувствовал, что их действия могут стать решающими для спасения леса. В этот момент они поняли, что судьба тайги и их собственные судьбы переплетены, и каждый из них несет ответственность за то, что произойдет дальше. Нургали встал в центре круга, окруженного местными жителями и исследователями. Он начал произносить древние слова, знакомые только ему и его предкам. С каждой фразой его голос становился увереннее, и воздух вокруг наполнился напряжением. Лебедев, стоя сбоку, заметил, как участники начали повторять слова Нургали, их голоса сливались в единое целое. Травы, собранные из священного места, были разложены по периметру круга. Нургали объяснял, как использовать каждую из них. «Эта трава принесет защиту, а это — силу леса», — говорил он, аккуратно размещая растения. Внезапно раздался звук двигателей, и все замерли, прислушиваясь к шуму. «Мы должны продолжать», — произнес Нургали, его голос стал твердым. Он продолжил ритуал, и вскоре вокруг них начал образовываться легкий туман. Каждый из присутствующих почувствовал, как лес оживает, а воздух наполняется запахами целебных трав. Лебедев, осознавая уникальность момента, быстро записывал все происходящее. Звуки моторов становились все громче, и вскоре несколько лесозаготовительных машин появились на горизонте. Рабочие, пришедшие с намерением вырубить часть леса, остановились, заметив странное явление. Нургали посмотрел на Лебедева, и они оба поняли, что ритуал должен завершиться быстро. Нургали велел всем сосредоточиться на лесах и силах, которые они призывают. Когда ритуал достиг своей кульминации, над головой начали собираться облака, и ветер усилился. Листья деревьев зашумели, как будто сам лес отвечал на их призыв. В этот момент один из рабочих, стоявший на первом плане, отступил от своей машины и внимательно наблюдал за происходящим. Он почувствовал, что что-то необычное происходит, и не смог отвести взгляд от группы. Когда ритуал завершился, Нургали и Лебедев подошли к рабочему. «Мы защищаем не только лес, но и ваши земли. Если продолжать вырубку, вы потеряете не только природу, но и свою душу», — произнес Нургали. Рабочий молчал, осмысляя их слова. В результате объединения местных жителей и исследователей лесозаготовительная компания на время остановила свои действия. Нургали и Лебедев организовали пресс-конференцию, на которой представили результаты своих исследований, показывающие, как здоровье людей связано с состоянием леса. Это привлекло внимание СМИ и общественности. Научные открытия о целебных свойствах трав стали основой для новой программы по охране экосистемы. Лебедев и Нургали основали совместный проект, целью которого было изучение и сохранение традиционных знаний местных жителей.
Участники проекта поняли, что их знания о природе могут стать важным ресурсом для будущих поколений. Постепенно внимание к лесу возросло. Люди начали осознавать, что тайга — это не просто ресурс, а часть их жизни и идентичности. Местные жители и исследователи объединили усилия, чтобы сохранить и защитить уникальную природу Алтая. Эта история стала символом единства и надежды. Каждый, кто стал свидетелем этих событий, унес с собой понимание, что природа — это живое существо, нуждающееся в защите и уважении. Тайга продолжала хранить свои тайны, но теперь она была защищена, и ее история продолжала развиваться, обогащая каждого, кто ее посещал.